Ребят, всем привет, дорогие друзья. Ребят, всем привет, дорогие друзья. Мы разжигаем костер на заброхе. Подожди. Бросай картоху. Подожди, надо вот так делать. Ты чё? Тупой? Так надо сделать. Туда огонь зайдет. Нет, дебил, я на палку напну. Напну. Накну. Что, нагорит или нет? Красивый огонь. Огонь. Ай, прилипла к палочке, сука. Сука. Прилипла. Что сложно сделать так, что ли? Дай вот подумаешь, дай-ка мне что-нибудь. Давай дерево кинем, а? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Саня, если она станет черной, это не значит, что я пожарю. Ты ебанутая, она сырая! Ебанутый ты, блядь, чего? Что он сказал? Ты ебанутый. Ты ебанутая, ты ебану. Вот, сейчас смотри, оправдываться будет, да, Коска? Ты... О, давай, миленький. Ой, вроде бы горит, вроде бы тухнет. Бля, я видел. Горит. Горит или нет? Скажите мне, горит или нет? Горит. Все, она потухла. Да, вам не... Да, она потухла. А, Ребят, нет, вам она... не страшно? Нет. Что, картошка, это нравимся, блин. Нет, мне страшно. О, она теперь горяченькая. Знаешь, почему я боюсь? Что отравимся. Потому что мы тут ее готовим в пенике. Без дерева. У меня до края... Кошка, убери-ка пальцы. Она потухла. Надо заново разжать пакетик. И добавлять чай. Я понял. Идите поищите хуйню какие-нибудь. Пакетики всякое, так иди. Это остался. Ребята. Во, сексуальный диск. Где? Это мы тогда нашли сексуальный. А, помню, да. Вот, половина от него. Это все жгли мы его. Бегал, тупое это сухое. А другая часть сырая, вот сырое. Ну, тут есть сухие. Вот палка сухая. Ну, сухая, Саня. Это уголь. Ну, так угли хорошо горят. Да. Что тебя я еще нажму на палку? Давай, Так, ребят, мы сделали вот такую типа конструкцию, что ли. Мама! Тут Саня костер ждет. Мама! Он долба... Так, ты что сказал сейчас? я сказал. Долба искры. What a shit. Вот a shit. What is a shit? Там горит. Зеленый. Ребят, зеленый. Горит, да? Разве это называется огонь? Разве это Арсений! Дебил. О, холосо. Это как в какой-то кристальной пещере, ребят. Сухая, можешь? Пацаны, зырьте, там расплавился этот Pocket the Picture. Pocket the Picture. Я затушил костер. A loft Fox feels a loft on bragging and magnets gold. Что сказал? Я знаю, где много хуйни. Погнали, Арсюха. Погнали, Арсюха, я знаю, где много хуйни. Нахуя тебе хуйня? Нахуя тебе хуйня? Твоя жопа! Горит что-нибудь? Не знаю. Не, я потушился. Зачем? Тут жвачка. И чё? Это не жвачка, это пошло. Сука, долбоёб. Это не в смысле. Ну, ребят. Пауза. Ребят, на этом мы, наверное, закончим. Всем до свидания, всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем до свидания, всем бай-бай.